Дорогие друзья и гости моего канала, рад вас видеть у себя в гостях. Всем привет! С вами Михалыч. И, друзья, в этом ролике я расскажу вам про то, как работает двойной зуб. Вы задаете очень часто мне один и тот же вопрос. Михалыч, зачем двойной зуб, как он работает, какая его функция, можно ли без него, можно ли с ним, какой угол наклона. В общем, об этом всем я сейчас вам прямо и расскажу. Еще и покажу на рабочем камине. Этот камин я собирал в 2015 году. Этот ролик очень стал популярным, набрал много просмотров. И я решил его реанимировать, показать вам, как работает двойной зуб на примере этого камина. Погнали! Давайте я вам покажу и расскажу, что же это за камин такой. Находится он в кухне. Здесь вот кухня и коридор. То есть прямо на углу. Угол 90 градусов. И в этом месте разместили вот такой камин. Значит, чтобы не биться об углы, было решено их вот так скруглить. Значит, кирпич маркинский был. Дровник, вы видите. Довольно-таки нормальных размеров получился, объемных. Здесь вы видите штанга одна и там вторая. То есть камин можно использовать и как мангал. То есть зимнее, в летнее время, да, в любое время можно пожарить шашлычок. И вверху также есть штанга для верхнего подвешивания. То есть вы можете сварить уху в котелке, повесить ногу баранью, там зажарить, закоптить что-нибудь. В общем, супер агрегат. В то время я еще выполнял кладку, огнеупорную топку, вернее, на ребро. Сейчас я выполняю кладку плашмя, для того, чтобы было более надежнее, красивее смотрелось. И здесь передо мной стояла задача экстремально низкий сделать дымосборник, чтобы вот с этой высоты уже начинался сам камин, ну, вернее, полочка карниза и труба, чтобы не было здесь объемной такой вот грубой, как говорится, а именно вот труба и полка широкая. Такие были требования заказчика. Видите, как я ее оформил, эту трубу. И сейчас я просушиваю и делаю такую вот презентацию своему заказчику, показываю, как камин работает. Показываю, что он не дымит. Здесь вы видите карниз. Я показываю, как я его сделал. Обратите внимание, все кирпичи срезаны были болгаркой под вот такими вот лучами. Кладку я выполнял исключительно уровнем. Замеры делал, никаких лесок здесь не натянешь. И вот в этом месте уже закончился дымосборник. То есть дальше идет сама труба. Дымосборник у меня получился 25 сантиметров высотой. Такое интересное было цветовое решение. Смотрите, 923 градуса максимальная температура, которую мне удалось поймать в этом камине. И сейчас я показываю верхняя штанга для подвешивания. И смотрите, как второй зуб затягивает к себе костер. Видите, он прямо аж заворачивается туда. И искры, и все летят в трубу. И здесь я показываю уже в момент сборки. То есть, как только я перекрыл арку, я сразу приступил к первым тестам, чтобы увидеть, как зуб срабатывает. И сейчас я покажу вам и расскажу, какой у меня формы зуб здесь получился и почему такие маленькие расстояния. Ну, во-первых, почему такой он маленький, плоский? Потому что на проходе он стоит, и чтобы не мешал он проходу, ну, максимально плоским, будем так говорить. Видите, кирпичи на облицовке мне пришлось посрезать. И смотрите, друзья, дым, вылетая через узкое хайло, заполняет вот это пространство, закручивается, потому что это является сильнейшей зоной турбулентности. Потом здесь пойдет дымосборник, вот так выйдет на вот эту высоту и пойдет в трубу. Пока вот здесь расширение, дым вот сюда вот закручивается. Ко второму зубу дым, когда притягивается, весь дым направляется в дымоход.
Вот вы видите, прям сильно видно, как сюда затягивается дым. Потому что дым, проходя, ну воздух горячий, проходя вот это хайло, он заполняет все пространство. Естественно, раструб вот это тоже заполняется. Ну и когда начинает гореть костер, то естественно костер уже благодаря своей высокой энергии, скорости, маленькому весу притягивается уже непосредственно ко второму зубу, не обращает внимания на вот эту зону турбулентности. Вот видно, как огонь заворачивает по форме зуба. Ну и давайте здесь поподробнее я вам расскажу. Смотрите, здесь у меня установлена опалубка. Перекрыл я аркой. И вот эти кирпичи, это уже форма задает наклон для дыма. И отсюда пойдет дымосборничек. Здесь я сделал просто воздушную прослойку. В то время еще базальта не было. Поэтому воздушная прослойка была. То есть я раствором здесь не заполнял. Облицовочный отдельно и огнеупорный тоже отдельно. Ну и, друзья, небольшая самореклама. Смотрите, если вы хотите собрать барбекю или камин своими собственными руками с двойным зубом, с ракетной тягой, именно по проверенной рабочей технологии, то у меня есть сайт. На этом сайте каталог моих проектов, все проекты с двойным зубом. По этому проекту вы с первого раза соберете барбекю любой сложности. В проекте есть порядовка, посчитаны все материалы и 3D модель всего барбекю будет у вас в наличии. Так что, друзья, пишите на мой WhatsApp, Viber или на электронную почту. Здесь я уже задал направление. Для передней плоскости стены, видите, вот наклон, то есть не вертикально идет стенка, а под таким наклоном. И здесь у меня хайло получается меньше 20 сантиметров, то есть узкая щель. Сейчас я делаю хайло на своих каминах и мангалах почти 40 сантиметров, друзья. 20 сантиметров это у меня минимальное расстояние между стенкой, передней стенкой, вот аркой и переломом зуба. Форма зуба. Сейчас у меня у моих конструкций форма зуба изменилась. Зуб стал более плоским. Первый зуб имеет наклон вперед 9 градусов до 13 максимально градусов. И второй зуб имеет максимальную наклон 30 градусов. Ну, тоже от 9 до 30 градусов. И между первым и вторым зубом я делаю перевязку, ну или такую зону разгрузки, тычковым рядом прохожу. В данном камине вы видите, этого ряда нету. То есть первый зуб резко переходит сразу во второй. Вот здесь вот видно, как первый зуб переходит сразу во второй. И смотрите, как огонь заворачивается, притягивается к этой плоскости. Что же здесь происходит? Почему это происходит? Между костром, ну вот огнем, потоком газов, да, и плоскостью зуба расстояние меньше, чем между костром и вот этой частью проема этого, ну, арки. То есть здесь воздуха гораздо больше. Вот это давление и притягивает, прижимает вот этот костер к плоскости второго зуба. Ну, это эффект Куанда. Что нам хорошо демонстрирует поведение от костра. И теперь еще один момент хочу пояснить, друзья. Вы видите, трубы еще нету. Но, однако, и костер, и дым весь поднимаются вверх. И вот теория, которая, ну, всемирная теория заговора про тягу в трубе. Я лишний раз хочу вам сказать, что, друзья, труба не засасывает дым в себя. А дым сам заходит, сам он поднимается вверх. Дым сам поднимается вверх, еще раз вам повторяю, и заходит в трубу. И вообще правильно говорить не труба, а дымоход. Дым заходит в трубу и дальше уже поднимается по этому каналу, заполняя его весь, выходит уже наверх. И вот когда дым зашел в трубу, вот он начинает засасывать за собой воздух. Это
эффект и называют тяга в трубе. То есть думают, что труба засасывает. Нет, это, друзья, поток зашел, который зашел в трубу, он засасывает за собой воздух. Это в корне меняет все представления о работе камина. Если вы раньше считали, что труба засосет любой дым, то сейчас вы уже должны понимать, что дым должен свободно, беспрепятственно зайти в трубу сам. Потому что дым поднимается вверх, естественно. Это теплый воздух поднимается вверх по закону физики. Вот вы видите, сейчас дым, видно же, что никто его не засасывает, ведь трубы-то еще нету. И смотрите, как огонь заворачивает в сторону второго зуба. Вот я показываю, трубы нету, а дым поднимается вверх. Так что вот такой обзор двойного зуба. Сейчас у меня в проектах все зубы уже изменены, новой формы они, более аэродинамические. Так что, друзья, если хотите собрать камин или мангал сами, то милости просим. У меня есть проекты с двойным зубом. Ну вот, друзья, посмотрели такой короткий ролик. Понравилось? Ставим лайки, подписываемся и пишем в комментариях, что бы вы хотели еще увидеть на моем канале. А я желаю вам здоровья, успехов в труде. Пока.